твою маму! Что это? Какого размера? Ты посмотри, какого размера! Что делать? Срочно едь сюда и удаляй. Каждому предложению. Какой образ, о чем идет речь, как я могу это представить, какой в этом смысл, какая в этом польза. То есть вот эти вопросы имеет смысл задавать практически каждому предложению. Взаимодействие трамвайщицы с Данилой, которому она прыгнула в постель, она сказала ему: пошел в жопу, потому что у меня смысл жизни это работать в связке с драконом. Да, принцесса всегда в связке с драконом. Они живут по-настоящему. Это не смешно. Я в обновках. Вышла гулять в лес. Сегодня 1 сентября. В глаз кто-то залетел. Муха. Муха. Вот сегодня 1 сентября. Началась осень официально. Я в обновках. Вышла гулять в лес. У нас тут началось резкое похолодание с 30 до 13 градусов. То есть сейчас 13 градусов. Не думала я, конечно, что я будет так холодно, когда я одену впервые эту кофточку. Искренне надеюсь не превратиться в ледышку. Поэтому иду быстрым шагом. А вот сегодня ноготочки делаю. Ноготочки. Так как осень, я решила сделать осенние ноготочки. Эта лягушка у меня не получилась. Здесь написано осень. Мне нравятся грибы. Вот эти две лягушки мне тоже не нравятся. Грибы. Любовь. Осень, любовь. Что не говори, но осень. Это тоже очень уютно, кстати. Я, конечно, больше всего люблю лето. Но осень. Это теплые свитера. Это вкусно пахнущие красивые листья. Чай. Уют. Подготовка к зиме. Я вчера весь день была дома. После того, как я каждый день ходила гулять, ходила минимум 6 километров, я ощутила, что это такое прямо не очень хорошо, когда ты весь день находишься дома. Прямо поняла, что хоть и сегодня очень холодно, не собиралась никуда сегодня выходить из-за такого холода, но сидеть дома будет еще хуже, потому что я еще больше размякну. Моя энергия появляется тогда, когда я гуляю и взаимодействую с природой. А дома, конечно, да, такого нет. А в нашем лесу уже даже прямо пахнет осенью. Ну и, конечно же, листья. Но это только начало. Я думаю, в конце сентября, в октябре здесь будет прям сказочно. А я отправляюсь опять на холм с белками. Посмотрим, встретят ли нас сегодня белки. Или они попрятались все по домам от такого холода. Ну, даже люди гуляют, несмотря на холод. Да, сегодня белок не видно. Зато есть целая стая красивых синичек. Сейчас, если кто-нибудь поближе подлетит. Да, похоже, даже белкам холодно. А какие же они красивые, эти птички.
Смотрите, как близко. Даже фокус не ловится. Она прямо у меня над головой. С ума сойти. Эта птичка меня совсем не боится. Ой, она чуть не села мне на голову, боже ты мой. Она сейчас хочет это сделать, серьезно? А ну? Серьезно? Очуметь. С ума сойти. С ума сойти. Я завтра обязательно приду с семечками. Что, я погуглю, что они кушают. Садитесь. Охренеть. Я надеюсь, это записывается. Вы все такие голодные. Все, они поняли, что у меня, короче, еды нет. С ума сойти. Надо обязательно завтра принести, что они едят. И прийти и принести им еду. Какие красивые! Все, они поняли, они видят, что я ничего не могу им дать. Но я так близко их никогда не видела. Да, мы не встретили белок, но я пребываю в таком диком восторге от синичек, я просто в шоке. Еще, кстати, пошел дождь. Я не знаю, вроде по прогнозу погоды он не стоит, но вот он пошел. Что ж, с первым дождем осенью. У меня стояло это в галочках. Я должна была погулять под дождем осенью. Я надеюсь, он сильнее не будет. Ну, пройду столько, сколько получится. Но это просто, это стоило того, чтобы выйти из дома. То, что сейчас было, и чувствовать себя диснеевской принцессой.
Я чувствую себя дико на таинственного сада, который приручал птиц. Я просто несколько дней подряд, когда гуляла здесь, я вот так стояла и наблюдала за ними. И каждый раз они подходили все ближе и не боялись меня. А сегодня они просто взяли и сели мне на руку, хотя у меня даже на руке ничего не было из еды, они это видели. Офигеть. Я просто в шоке. Фу. Мой восторг не утихает. Поэтому я просто немножко пройдусь в тишине. А я, кстати, как знала, я одела ботинки для дождя. Причем я их одела не потому, что я знала, что будет дождь, я не знала, что он будет. Я их решила одеть, потому что в них теплее. Чего ругаешься-то? Что-то я постояла, рассматривала и других синичек, замерзла изрядно. Так хорошо. Пахнет осенью. Листочками пахнет. Солнышко светит. Дубак, правда, но все равно хорошо.